Ну что, вы на море? Да, да. А вы в каком городе? В Турции. В стране, в Анталии, да? Это вот этот вот камень в виде огурчика, а это тут как нарисованные глазки, тут ротик, вот этот. А вот этот как огурчик, да? Похож. А ты, Минушка, какие камешки насобирал? В виде чего у тебя? Плоский, да? Просто плоский. Это мне надо. Так. Убегайте! Убегайте! Ой, этот! Браслет чуть не потерял. Да, а вчера то же самое. Мама, лучше тебе положить в карман. Давай. Убегай, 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 убегай. Смотрите, это сердечко. Убегай! Сейчас ножки замочишь, Денис. Ножки замочишь сейчас.